Впервые за время независимости Украина оказалась в ситуации, когда против страны реализуется силовой сценарий с применением вооруженных сил зарубежного государства. Руководство Российской Федерации, игнорируя двусторонние и многосторонние договоренности, заявило о праве использования вооруженных сил России на территории Украины. Такое решение было принято 1 марта Советом Федерации РФ в ответ на обращение российского президента Владимира Путина о вводе войск в Украину. Украину. Де-факто это означает, что Россия объявила Украине войну. Показательно, что подобное решение Совет Федерации принял на основе неправдивой информации, что в Крыму якобы есть погибшие среди российских граждан. Позже эту информацию опровергли и сами российские должностные лица, но решение Совета Федерации осталось в силе так как де-факто российская сторона добивается возврата к власти в Украине отстраненного экс-президента Януковича, виновного как в разворовании страны, так и в смертях украинских граждан. Военная интервенция вооруженных сил Российской Федерации проходит как подразделениями Черноморского флота, которые базируются на территории Украины, так и с привлечением отдельных подразделений, базирующихся на территории Российской Федерации. Это части 810-й бригады морской пехоты Севастополя и 7-й гвардейской десантно-штурмовой бригады из Новороссийска, отдельные подразделения которой были переброшены в Крым военно-транспортными самолетами Ил-76 и вертолетами Ми-8 и Ми-24. 2 марта продолжалась попытки блокирования ряда частей военно-морских сил Украины российскими военными. Так, штаб ВМС Украины в Севастополе был отключен от света. Морские пехотинцы ВМС Украины заблокированы в Феодосии, где крымские татары встали живым щитом перед российскими войсками. Также российские войска заблокировали украинскую 36-ю отдельную бригаду береговой обороны в Перевальном и требовали сложить оружие. Украинские командиры приняли решение этих требований не выполнять. При этом украинские военные в Крыму противостоят российским, не применяя оружие. Все вооруженные силы Украины с ночи 1 марта приводятся в высшую степень боевой готовности. Украина также надеется на более жесткую реакцию Запада и США для прекращения российской интервенции. Вопрос о российской агрессии 1 марта обсуждался на заседании Совета Безопасности ООН, но без оглашения резолюции. 2 марта НАТО провело срочное заседание по обсуждению эскалации кризиса в Крыму. США и Канада приостановили взаимодействие с Россией в рамках группы G8. Их послы оставили Москву. В свою очередь, 2 марта парламент Украины обратился к государствам-подписантам Будапештского меморандума обеспечить территориальную целостность Украины. Также парламент требует от России выполнения базовых соглашений о пребывании Черноморского флота России в Крыму и немедленного отвода войск в места их дислокации. Парламент также подчеркнул необходимость решения конфликта исключительно мирным путем с участием международных экспертов ОБСЕ, ООН, Совета Европы, ЕС, СНГ и стран-подписантов Будапештского меморандума, так как Украина независимая страна и только ее гражданам решать, как жить в своем доме.